Приветствую всех, друзья! С вами на связи таролог Алехандро. Мира вам и вашему миру! Сегодня мы проведем с вами общий расклад Таро, потоковое чтение на тему «Точное время, когда он появится». Проявится, объявится, заявится, ну или напишет, или даст о себе знать. И этот расклад Таро на любовь и отношения, расклад Таро на мужчину, но если мужчины гадают, да, то можно погадать и на женщину, то есть на загаданного человека. Начнем мы с вами потоковое чтение наверное, с энергией. Посмотрим энергию ожидания и самого мужчину. Оттолкнемся от первого вопроса, и вот мне из потока идет чему-то. Хочется приподнять завесу, да, вот почему именно сейчас судьба снова поднимает тему этого мужчины или этого человека. Король жезлов. Вы знаете, этот мужчина, особенно если он лев по знаку зодиака, стрелец или овен, ну это больше лев, оставил тепло в вашей душе, в вашем сердце и, возможно, вспоминает о вас и о том прошлом, что было между вами. Часы пробили не просто так. И, скорее всего, вас сейчас кто-то вспоминает. Именно сейчас судьба снова поднимает тему этого мужчины, потому что он вспоминает о вас, думает о вас, имеет к вам какие-то чувства, и эти чувства к вам теплы. До сих пор, несмотря на прошлое время, или то время, которое уже прошло между вами. Смотрите, принцесса мечей, это означает, что между вами по энергиям до конца не завершено какое-то тревожное состояние. То есть этот человек тревожится о вас, думает, и какая-то мысль или какой-то гештальт между вами до сих пор не закрыт, между ним и вами. Он что-то не может забыть, отпустить из своей памяти, этот человек. Это его тревожит. Он вспоминает об одном и том же. О вас. Но может ли быть, что вот, например, вы как женщина его не отпустили и думаете о нем? И когда вы думаете о нем, происходит явление вам этого человека, который, возможно, когда-то подбирал ключи от вашего сердца. Может быть, он подобрал успешно и открыл ваше сердце, но а у кого-то, может быть, он так и не смог подобрать ключи. Окей. Смотрите, он до сих пор не отпускает эту связь внутри себя, потому что как бы не отпустил, но это мягко сказано, не отпустил, а вообще он не похоронил или до конца не разорвал с вами связь. Ворон всегда символизирует мудрость и знаки. Но часто ворон символизирует связь с потусторонними мирами. Поэтому с вами на связи может быть как человек живой, так и из другого мира. Из мира ушедших в том числе. Почему до сих пор не разорвана эта связь внутри него? Потому что вот эти две карты, которые мы проговорили, дают ему какой-то огонек, какую-то энергию,
какое-то тепло и проблески, что ли, памяти. Он вспоминает о вас. Хорошо. На самом деле в его жизни сейчас о нем заботится человек, женщина Земли. Это Козерог, Дева, Телец. Но в его судьбе сейчас, в жизни, очень много Земли. Это земельная карта. То есть у него комфорт, уют, ему хорошо. Он как бы обеспечен, защищен и не обделен вниманием. Но сегодня он находится в раздвоенном эмоциональном состоянии, где его мир разделен на до и после. Его мир разделен на с вами и без вас. И внутри него эмоциональные качели, но связано это больше с разделением мира напополам. Да. И я вам так скажу. Он думает о вас намного чаще, чем показывает. Мало того, он это может скрывать. И я вам скажу так, что он до сих пор вас не отпустил, не забыл. И между вами, ну, как минимум, ментальная связь, да. Ну и, возможно, энергетическая. И я так скажу, что этот человек, особенно мужчина, не просто такой энергичный, сильный, как лев или как упрямец какой-то, но еще и мудрый, и имеющий связи с какими-то силами, которые, возможно, не так явно проявляются в повседневном мире, в быту. То есть он какой-то немножечко как не от мира сего этот человек. Когда он вспоминает о вас, он чувствует, что вы хотите его забыть, хотите о нем не думать, хотите не говорить о нем, но вам это сделать больно, вам это сделать некомфортно. Он чувствует, что вы тоже не готовы сказать ему слово «прощай» или «я отпускаю тебя». Вот он до сих пор не может открыто проявиться к вам, потому что находится в какой-то своей кармической сложной ситуации, где ничего от него не зависит. Он до сих пор не проявился открыто, потому что еще не разорвана связь его с кармическим испытанием. И где-то, может быть, он расплачивается, возможно, за то, что долго прятал голову в песок и не обращал внимания на очевидные вещи. Также он до сих пор открыто не проявился к вам, потому что оказался в ситуации, которая не свойственна его среде обитания. То есть он попал туда, где не должен был бы быть. Он искал там убежище, но нашел ловушку.
или попал в капкан обстоятельств. Вот сильнее всего его тормозит сделать шаг к вам навстречу не его игра. Он как будто бы попался на удочку или ввязался в чужую игру, где правила игры целиком влияют на его будущее, на его настоящее. И разорвать эту связь, эту игру сейчас ему больно. Может быть страшно, может быть нету сил, и он может даже не понимать, что с ним происходит. Чтобы найти энергию внутри себя и сделать к вам шаг, ему нужно отказаться от иллюзии прошлого, от мысли, от той мысли, которая живет в его голове. И эта мысль говорит ему: ты управляешь ситуацией. То есть для того, чтобы сделать шаг навстречу к вам, он должен осознать, что он больше не управляет ситуацией, как когда-то, и что ничего от него не зависит. Или от него зависит гораздо меньше, нежели он себе представлял ранее. Хорошо. Я думаю, достаточно энергетик, и мы разобрались немножко в энергетиках, и давайте посмотрим вот теперь такое его мысли, его чувства, намерения. Прямо сейчас он думает о вас, что вы ангел, что в вас есть некая энергия, которой ему не хватает там, где ему все хорошо. Соответственно, он думает, что вы ангел. И если вы ангел, или он вас так называл когда-то, или называет, или вы бы хотели, чтобы он вас так называл, напишите комментарий. Самое время поставить лайк, подписаться на канал и стать спонсором канала. От самого себя он скрывает чувство, да, что может что-то измениться к лучшему между вами. Но как будто бы он не верит в то, что между вами все изменится к лучшему. Пока что, как минимум, эти чувства он скрывает от себя к вам, по отношению к вам. В данный момент его тяга к вам сильна, но для того, чтобы направиться к вам, в вашу сторону, ему нужно в буквальном смысле разорваться на две части. И одна половинка его должна идти к вам, а вторая решать те цели и задачи, которые он решает, попав вот в эту ситуацию. Понимаете, да? Он не боится вашего ответа и вашей реакции на его, допустим, какое-то предложение или на его чувства, которые были к вам. И он не боится тех чувств и того, что между вами произошло. Возможно, он даже не боится последствий. Чтобы что-то изменить, ему надо набраться сил и выполнить какой-то кармический долг, исполнить кармический долг.
он на пути к тому, чтобы осознать, что менять ничего не поздно, но он застрял в ситуации выполнения кармического долга. Он то хочет вернуть общение, отношения, понимание, справедливость, может быть, какую-то, то не хочет. И для того, чтобы это произошло, ему нужно успокоиться. Хочет ли он вернуть общение и отношения? И да, и нет, в зависимости от обстоятельств. Но опять-таки, это карта весов. И висящий аркан, и весы говорят о силе обстоятельств и о качелеобразных отношениях между вами. Больше всего ему в вас нравится, что, возможно, вы можете управлять энергией мужчины. Возможно, он чувствует, что его сердце принадлежит вам. А возможно, он чувствует, что он взял у вас ваше сердце. Соответственно, в вас ему нравится больше всего ваша магия, ваше умение управлять его чувствами, его сердцем. Но и, возможно, ему нравится то, что он управляет вами как-то на дистанции. Все-таки маг и король жезлов – это Овен, огонь, огонь. Это говорит о том, что ему, может быть, нравится управлять вами, вашей душой, вашим сердцем, вашими энергиями. Знаете, что ему не дает покоя больше всего? Да? Это вот эта карта, туз мечей. То есть ему не дает покоя мысли о вас, да? То, что я говорил по пажу мечей. Но также ему не дает покоя, как он сможет вырваться из этой ситуации, где, по его мнению сейчас, он не может оторваться от этой ситуации. То есть как он выпутается из этой ситуации. И это ему не дает покоя. Скорее всего, его мысли заняты больше обстоятельствами. А тревоги и воспоминания заняты вами. Его ревность, его тревога и ощущение потери уже оставлены в прошлом. Но он пытается найти или зацепиться в материальном мире за что-то новое, что дало бы вам шанс вместе продолжить строительство материального мира. От вас сейчас он ничего не хочет, но он не хочет, чтобы вы забывали о нем. И здесь мы видим ворона, который, свидетельствует об окончании чего-то. Поэтому на самом деле сейчас он хочет, чтобы вы не бросали его, не забывали его, но и не требует от вас чего-то живого или чего-то сверхъестественного. Окей. Давайте немножечко из мыслей и чувств, передвинемся в другую плоскость, посмотрим причины молчания, может быть, какие-то скрытые препятствия, Вы знаете, главная причина его молчания заключается в том, что он находится
на крутом вираже поворота судьбы. И сама судьба создает такие обстоятельства, где он вынужден молчать, а вы вдвоем вынуждены быть в таких обстоятельствах, где вы не слышите его, или он взял молчание, или он взял паузу, да, вот в общении. Его внутренняя борьба между чувствами и страхом, она постепенно уходит в прошлое. Она постепенно забывается и остывает. И его борьба внутренняя между чувством и страхом принесла некое охлаждение ваших отношений, некую боль. Но это отходит. Возможно, она принесла боль и холод и вам в том числе, лично вам, но ему так точно. Но оно остывает. Больше всего на него сейчас влияет мужчина. Возможно, это его хозяин или его отец. Возможно, это его родовая программа по линии отца. Но также на него влияет обстоятельства, связанные с деньгами, с имуществом и со здоровьем. Может быть женщина, которая мешает его проявлению вам, но она либо маскируется, либо на ней есть непрогляд, либо она ведьма, либо она пользуется какими-то энергиями, которые могут мешать его проявлению. Может ли это быть магия женская? Да. Может ли это быть женские чары? Да. Но мы здесь не делаем с вами диагностику на негатив, мы просто видим черного кота, который свидетельствует о том, что рядом с ним, возможно, есть женщина, которая оказывает на него скрытое, неочевидное влияние. Может быть замаскированное. Но плохая карта может иногда говорить и о хорошем, а она говорит здесь. Его очень сильно держит прошлое и не отпускает. Он тоскует о прошлом. И если это прошлое есть вы, тогда это на руку вам. А если это прошлое не вы, тогда это играет роль нахождения вашего партнера в состоянии кита, который угодил в ловушку, и спираль или узел, кармический узел судьбы. Он пытается избавиться от чувства вины перед вами, если у вас были отношения, но делает это как-то резко, необдуманно, иногда рискованно и безумно. Он очень сожалеет внутри себя о том, что его гордыня и его упрямство причинило, возможно, боль и страдания вам обоим. Он раскаивается и скорбит об этом. Он ждет от вас некого знака, но учитывая то, что, возможно, вы управляете его сердцем, а возможно, где-то он управляет вашим сердцем, он ждет от вас знака, но этот знак даст себя знать через сердце, через сердечные, может быть, проявления, может быть, через сердечную боль, может быть, через аритмию,
может быть через учащение сердцебиения. Соответственно, ждет ли он от вас какого-то знака? Да. Получаете ли вы от него эти знаки? Да. Получали ли вы от него эти знаки? Да. Вряд ли он пытается делать вид, что ему все равно. Он постоянно напоминает о себе, но, возможно, вы не замечаете этих знаков. Интересно выпало. Чтобы он, наконец, проявился, ни внутри него, ни внутри вас не должно быть сомнений, что вас объединяет тонкая связь сакуры сердец. Может быть, это не сакура, может быть, это вишня, может быть, это абрикос или яблоня или груша. Ну, может быть, и черешня, да. Давайте немножечко перейдем к конкретике и посмотрим сроки. Может быть, момент проявления, и где-то коснемся формы контакта. Он появится неожиданно, но после длительной подготовки, после многих попыток, после ожидания и веры в то, что все будет хорошо. И это ожидание, и эта вера касается не только него, но и вас, ваших мыслей, ваших планов, вашей чистой энергетики и вашей готовности чистым или чистой впустить этого человека на свой порог. Готовы ли вы к этому? И если вы чувствуете в этом аркане тепло, позитив, радость, то, скорее всего, готовы. Ну и если этот аркан вас напрягает, то вам, возможно, где-то нужно избавляться от того, что вам мешает быть чистым и впускать на порог этого человека. Его выход на связь осуществится через мысли женщины одинокой. Он выйдет на связь через осознание, именно осознание женщины одиночества и осознание того, что это одиночество больше не должно быть ни в голове, ни короной этой женщины или этого мужчины. И он явится и выйдет на связь через спокойствие и осознание, что нужно делать справедливый выбор, и качели ваших отношений наконец-то должны успокоиться. В том числе должны успокоиться и ваши мысли, и ваши переживания, ваши обоюдные тревоги. Его первым проявлением будет желание встречи, и вы будете разговаривать о том, что, скорее всего, он будет пытаться приблизиться к вам. То есть, скорее всего, вы будете обсуждать, как он приедет к вам. Что это будет? Звонок, реакция в сети, может быть встреча. Это будет, скорее всего, общение вербальное. Может быть через звонок или через связь, через соцсеть, но вы будете обсуждать его приближение к вам. Он даст о себе знать в период времени огненного знака. Это Овен, это Лев,
и это стрелец. Но учитывая то, что дьявол держит на привязи сердца, он даст о себе знать, когда вы почувствуете желание и огонь близости. Самый близкий срок его проявления говорит о тройке. Это может быть 3 дня, 3 недели, 3 месяца или 3 года. И здесь очень важно осознавать, к чему и к какому периоду вы готовы. К какому периоду вы готовы, напишите в комментарии. И это станет открытой декларацией его проявления в вашей жизни. Чтобы он проявился как можно быстрее, напишите свой желаемый срок и срок вашей готовности встретить этого человека. Может даже проявиться в 3 часа дня или в 3 часа ночи. 8 жезлов. Чтобы ускорить его проявление, вам нужно сконцентрироваться на конкретном человеке. И кроме него вокруг вас не должно быть других привязок или других влияний энергетического характера, особенно для женщины. То есть женщина должна отвязаться энергетически от других связей, мыслей, чувств к другим мужчинам. Чтобы не отдалять этот момент проявления, загадывайте желание. Чтобы не отдалять момент его проявления, вам нужно прийти к внутреннему компромиссу и осознать, что внутренняя алхимия души должна быть чистой. Ваше внутреннее состояние, ваша алхимия должна быть в чистоте, в порядке, и вы должны быть освобождены от темных влияний. Он может явиться в ваш мир для того, чтобы обхитрить или обмануть. Но больше он явится для того, чтобы вас взбодрить, и вы по-другому смогли посмотреть на мир. Скорее всего, он появится с настроем, чтобы вы вновь начали доверять миру. Доверять не просто ему, но и тому, что происходит вокруг вас. Доверие миру ускорит его появление в вашем поле, в вашей реальности. И, возможно, с этим человеком вы научитесь доверять не только миру, но и себе. Поверите не только в себя, но и в окружающий мир через этого человека. Судьба дает вам именно это время ожидания для того, чтобы вы открыли для себя новый мир и очистили себя от влияния мира старого, от того, что тяготило вас, и от того недоверия и, возможно, каких-то чувств, которые делали ваш предыдущий опыт и предыдущий мир гораздо меньше, чем он мог бы быть. Его проявление закончится тем, что вы успокоитесь. И его проявление может стать окончанием старого этапа и медленным, спокойным осознанием начала нового. Вы проснетесь
откройте глаза и увидите, что форма вашего мира изменилась. Вы доверяете миру, вашему партнеру, и спокойно смотрите в сегодняшний день, который обязательно настанет завтра. Світла вам та вашому всесвітові. Все буде добре. Лишайтесь на зв'язку. Почуємось.